Всем здравствуйте. Я Ремнант Юния из Узбекистана. 안녕하세요. 윤예 렘넌트 우즈베키스탄 교회에서 섬기고 있습니다. Давайте начнем тогда с прославления. Гимн Дух Святой, Дух Благодати. 찬양부터 시작하겠습니다. 찬송가 28장. Дух Святой, Дух благодати, к нам приди, любви святой, и сердца сюда пришедших, к пению дружному настрой. Научи нас светлую песню, что поют на высоте, хоры ангелов небесных о Спасителе Христе. Здесь мы ставим Эбен-Езер, Ты доселе нам помог, и вовеки будь нам близок, сохрани нас Твой залог. Мы нуждали в мире этом, но Спаситель нас искал, озарил небесным светом, на Голгофе оправдал. Благодать мы всей душою сознаем наш долг Тебе. Ты своею добротою приковала нас к Тебе. Мы так склонны заблуждаться, уходить с Твоих путей. Наше сердце, наши чувства для себя запечатлей. Аминь. Давайте все вместе сейчас провозгласим апостольский символ веры. 사도신경으로 우리 신앙을 고백하겠습니다. Верую в Бога Отца, Всемогущего Творца неба и земли. Верую в Иисуса Христа, Единородного Сына Божьего и Господа нашего, который зачат от Святого Духа, рожден от Девы Марии, пострадал при Понтии Пилате, был распят, умер и погребен. В третий день воскрес из мертвых, вознесся на небеса, где он сидит одесную Бога, своего всемогущего Отца, откуда придет судить живых и мертвых. Верую в Духа Святого, единую святую христианскую церковь, в общение святых, прощение грехов, воскресение тела и жизнь вечную. Аминь. Давайте второй гимн прославим. Великий Бог. 찬송가 79장. Гимн номер 97. Великий Бог. Великий Бог, когда на мир смотрю я, на все, что Ты создал рукой Творца, на всех существ, кого свой свет даруя, питаешь Ты
За школу проповедования сейчас помолится Елена Самуни. 전도회에서 елена 사모님 특별 기도를 드리겠습니다. Помолимся. 기도하겠습니다. Всемогущий Господь, благодарим Тебя, что собрал нас в школе проповедования СИАС. 전능하신 하나님, 전도 학교에서 모여주셔서 감사를 드립니다. Благодарим, что по Божьей благодати завершилась 28-я Всемирная конференция РЭМ. 하나님 은혜로 28 WRC 컨퍼런스 맞춰주셔서 감사를 드립니다. Благослови, чтобы любые начинания и процесс были с молитвой. 우리가 모든 일은 시작과 과정이 기도 속에 하기를 원합니다. В каких бы обстоятельствах мы ни находились, помоги идти, делая выбор в сторону расширения Божьего Царства. 우리가 어떤 상황에 있어도 하나님의 나라를 확장하기를 원합니다. Благослови всех служителей, миссионеров, ответственных пасторов, лидеров простых верующих, а также все церква, которые полагают жизнь ради оживотворения Центральной Азии и русскоговорящих, рассеянных по всему миру. 중앙아시아와 러시아권 흩어진 자 살리기 위해서 생명골 모든 사역자와 선교사와 목사들을 중직자를 축복해 주세요. Благослови духовную семинарию Центральной Азии, а также служение РЭМ на Тисике в Корее. 중앙아시아 신학교와 한국에서 지식의 렘넌트 사역을 축복해 주세요. Помоги нам, слушая Слово Божие, утверждаться и укореняться в благой вести. 하나님 말씀을 들으면서 하나님 말씀과 복음 속에 확인하고 뿌리를 내릴 수 있도록 축복해 주세요. На наших местах действиях помоги поставить систему 3 дворов, эпоху пятницы, субботы и воскресенья и эпоху размышления. 우리 현장에서 삼틀 시스템을 만들고 금토일 시대와 목상 시대를 열게 해주세요. И как Христос уже все разрешил, помоги на местах действий восстановить первоначальное Евангелие только Христом. 그리스도가 모든 것을 해결하셨기 때문에 오직 그리스도로 원시 복음을 회복할 수 있도록 축복해 주세요. Благослови семинар для служителей ремнанта. 렘넌트 사역자 집중 훈련을 축복해 주세요. Пусть через это воспитание утверждаются истинные учителя ремнант, спасающие подрастающее поколение. 이 훈련단에서 다음 세대를 살릴 교사들이 일어나게 해주세요. Благослови пастора Ким Джи Йон, который будет передавать Слово Божие, а также благослови проповедницу Татьяну, которая будет переводить это Слово. 하나님 말씀을 선포할 김재원 목사님을 축복해 주시고 통역을 할 단일 전도사를 축복해 주세요. Помажь их елеем Духа Святого, чтобы они могли в едином Духе и истине возвещать Твое Слово. 성령 기름을 부어서 영과 진리의 하나님 말씀을 선포할 수 있도록 축복해 주세요. Открой наш духовный слух и помоги нам принимать это Слово, слыша глаз Божий. 우리가 영적 귀를 열고 하나님 말씀을 들으면서 하나님의 음성을 들을 수 있도록 축복해 주세요. Сатана, который действует и препятствует слышанию Слова Божьего, я сокрушаю, связываю именем Иисуса Христа. 예수 그리스도 이름으로 이 말씀 듣기를 방해하는 사탄을 결박하고 있습니다. Во имя Иисуса Христа с благодарностью молилась. Аминь. 감사를 드리면서 예수 그리스도 이름으로 기도를 드렸습니다. 아멘. Аминь. Прочитаем место Писания к Римлянам 14 глава, 4 стих. 하나님 말씀 로마서 14장 4절. Кто ты, осуждающий чужого раба? Перед своим Господом стоит он или падает, и будет восставлен, ибо силен Бог восставить его. Тема сегодняшнего служения – обучение для учителей. И слово передаст пастор Ким Джи Йон. 오늘
사역 제목은 교사 훈련입니다. 김지연 목사님이 말씀을 선포하겠습니다. 네, 오늘 사회 봐준 유니아 랩넌트에게 감사합니다. Большая благодарность ремнанту Юнии за то, что ведет сегодня школу проповедования. 망대가 바뀌어야 살 수 있습니다. Только изменив свою башню, мы можем остаться в живых. 각인과 뿌리와 체질이 바뀌어야 합니다. Мы должны изменить свое запечатленное, корень и сущность. 그런데 어른들은 잘 바뀌지 않습니다. Но у взрослых это не очень хорошо получается. 그래서 랩넌트가 답입니다. И поэтому ремнанты являются ответом. 랩넌트 시대가 열리는 것 말고는 그 어떤 방법이 없습니다. Если мы не откроем эпоху ремнантов, то у нас не будет никаких других методов. 매주 교회에 잘 간다고 되는 게 아닙니다. И ничего не получится только тем, что вы будете каждую неделю ходить на богослужение, не пропуская. 목사님 말씀에 순종하고 교회에서 헌신 잘한다고 되는 것이 아닙니다. И также ничего не получится, если вы будете просто проявлять послушание Божьему Слову или проявлять самоотверженность внутри церкви. 예배드리고 말씀 순종하는 것은 유대인들이 더 잘했습니다. А иудеи даже еще лучше преуспевали в том, что они преподносили хорошо богослужение и проявляли послушание Божьему Слову. 교회를 위해 헌신하고 목사님 주의 종의 말을 잘 듣는 것은 로마 카톨릭들이 더 잘합니다. Также римская католическая церковь, она еще больше лучше преуспевает в том, что проявляет самоотверженность внутри церкви и слушает слова Божьего раба. 다른 사람들에게 친절하게 대하고 불쌍한 사람을 돕는 것은 불교 신자들, 다른 종교 신자들이 더 잘합니다. А буддисты, они лучше, чем даже в других религиозных церквях, организациях, проявляют самоотверженность, проявляют любезность по отношению к другим людям, помогают другим людям. 그것을 종교 생활이라고 합니다. Но все это религиозная жизнь. 종교 생활로 세계복음화 할 수 없습니다. Живя религиозным образом жизни, мы не сможем совершить евангелизацию мира. 지금도 전 세계가 재앙을 당하고 있는데 종교 생활을 잘해서 이 문제 해결할 수 없습니다. Весь мир сейчас столкнулся с бедствиями, но эта проблема не решится, если мы будем преуспевать, ведя религиозный образ жизни. 하나님은 우리에게 예수가 그리스도라는 복음을 주셨습니다. Бог даровал нам благую весть, что Иисус есть Христос. 예수가 그리스도라는 복음을 내가 믿고 내가 누리는 것이 다가 아닙니다. И если я буду верить в благую весть о том, что Иисус есть Христос, наслаждаться этим, то это еще не все. 거룩한 씨가 이 땅의 그루터기라고 했습니다. Говорится, что останется святое семя. 예수가 그리스도, 이 복음이 얼마나 가치 있는 건지를 알고 이 복음을 위하여 올인할 수 있는 렘넌트가 일어나야 됩니다. Должны подняться ремнанты, которые будут знать ценность благой вести о том, что Иисус есть Христос, которые будут проявлять самоотверженность, идти ва-банком ради этой благой вести. 복음의 가치를 알고 복음을 위해 올인하는 렘넌트가 일어나는 것을 렘넌트 시대라고 합니다. А когда поднимутся ремнанты, которые будут знать ценность благой вести и которые будут идти ва-банком ради благой вести, это называется эпохой ремнантов. 이 자리에 있는 여러분은 렘넌트 시대라는 확실한 언약을 붙잡기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы все присутствующие здесь могли взяться за конкретный завет эпохи ремнантов. 그 외에는 다른 방법이 없어요. Кроме этого нет никаких других методов. 하나님은 렘넌트 시대를 위하여 바로 지금 우리가 망대, 각인, 뿌리, 체질 바꾸라고 하는 겁니다.
Именно ради эпохи ремнантов Бог говорит нам сейчас, чтобы мы изменили свою башню, запечатленный корень и сущность. 그래서 집중 훈련을 합니다. Именно по этой причине мы проводим сосредоточенное обучение. 그냥 종교 생활하는 것이 아니라 정말 확실한 언약을 가진 렘넌트들이 일어나야 됩니다. Должны подняться ремнанты, которые не просто будут вести религиозный образ жизни, но которые будут держаться за точный завет. 복음이 최고의 축복이요, 최고의 가치요, 최고의 능력인 것을 알고 올인하는 렘넌트가 일어나야 합니다. Должны подняться ремнанты, которые будут знать, что благая весть – это самое большое благословение, самая большая ценность. И должны подняться ремнанты, которые будут идти ва-банком ради благой вести. 전환점은 바뀐다는 뜻입니다. Это говорится о том, что нужно изменить поворот, что должен произойти поворотный момент жизни. 우리가 받았던 첫 번째 전환점은 구원입니다. Первый поворотный момент жизни – это спасение. 하나님과 분리되어 죽어있던 우리가 생명을 얻은 겁니다. Мы, которые некогда были отделены от Бога, которые находились в духовно мертвом состоянии, обрели жизнь. 그런데 교사가 된다는 것은 두 번째 전환점입니다. Становление учителем – это второй поворотный момент. 두 번째 전환점을 맞아야 참으로 그리스도인이라고 말할 수 있습니다. Только пройдя этот второй поворотный момент, мы можем назвать себя истинными христианами. 교사는 내게 은혜를 주세요, 나에게 힘 주세요 하고 바라기만 하는 게 아니라 다른 사람에게 말씀을 전달하고 다른 사람을 살리는 사람을 교사라고 하는 겁니다. Учитель – это не тот человек, который просит у Бога только о том, чтобы Бог даровал ему благодать и силу. Учитель – это тот, который передает благую весть другим людям и оживляет их. 신앙생활은 성장해 가야 됩니다. В верующей жизни мы должны постоянно возрастать. 언제까지나 어린아이처럼 교회에서 은혜 받기를 원하고 힘 얻기를 원하고 교회에서 상처받았다고 이런 수준 되고 있으면 안 됩니다. И мы не должны постоянно находиться в церкви как младенец, который постоянно что-то просит, который постоянно искушается и получает раны. 이제는 돌아서서 어린 영혼들을 볼 수 있어야 합니다. Мы уже должны сами подниматься и видеть, 내가 저 렘넌트들에게 무엇을 전달해야 될 것인가를 기도할 수 있어야 됩니다. что мы должны передать ремнантам, и мы должны за это молиться. 세 번째 전환점이 있습니다. И также есть третий поворотный момент. 여러분 8월 19일, 20일에 집중훈련을 하는 이유는 이 세 번째 전환점을 위해서입니다. Почему мы в августе 19-20 будем проводить сосредоточенное обучение? Это третий поворотный момент. 다락 5가지 기초 중에서 미션홈이 있습니다. В 5 основах горницы есть миссионерский дом. 여러분 다락방 팀사역 미션홈 전문교회 지교회를 다 체험해 보셨나요? Вы хоть раз в своей жизни испытали горницу, командное служение, районную церковь, специализированную церковь? 이것은 배우는 것이 아니고 내가 체험을 해야 되는 겁니다. Мы не просто должны этому учиться, мы должны это испытать. 내가 있는 현장에 이 5가지 기초가 실제로 움직이는 걸 여러분이 맛을 보셔야 됩니다. Поэтому на своем месте действия вы должны почувствовать истинный вкус движения этих 5 основ. 여러분 지금 어린이들에게 다락방을 하고 계신가요? Вы сейчас проводите горницу с маленькими детьми? 반드시 하고 있어야 합니다. Вы обязательно должны это делать. 주일날 예배 드리는 것만으로는 안 됩니다. Ничего не получится только богослужением в воскресенье. 반드시 다락방을 하고 계셔야 되고 그리고 미션홈이 되어져야 합니다.
Необходимо проводить горницу, и должен получаться миссионерский дом. 미션홈도 여러 종류가 있습니다. Есть несколько видов миссионерского дома. 외국 유학생들을 한 집에서 모아서 같이 사는 것도 미션홈이라고 할 수 있어요. Вот, например, когда собираются несколько там иностранных студентов вместе живут, это место тоже можно назвать миссионерским домом. 제가 지금 말씀드리는 미션홈은 제자들의 모임을 말하는 겁니다. А сейчас то, о чем я говорю, это собрание учеников. 어린아이 신앙을 넘어서서 이제는 다른 사람을 위해서 기도하며 헌신할 수 있는 제자들이 모이는 겁니다. То есть это собрание таких учеников, которые уже превзошли веру младенца, которые собираются ради того, чтобы передать другим людям благую весть и молиться за них. 사도행전 1장 14절에는 그들이 마음을 같이하여 오로지 기도했다고 돼 있습니다. Деяние 1.14 говорится, что пребывали в молитве и молениях. 바로 이것이 미션홈입니다. Это и есть миссионерский дом. 원래 이곳에 모여서 기도하고 있으면 잡아가요. А вообще, если вот собираются на этом месте, помолятся, потом просто уходят. 이곳에 모여서 기도하고 있으면 감옥에 갇힐 수도 있습니다. Уходили. И вот когда молились на этом месте, их могли даже посадить в темницу. 그런데 이 사람들은 올인한 거예요. Но все эти люди, которые молились, пошли ва-банком. 복음의 가치를 아니까 올인한 겁니다. Но потому что они знали ценность благой вести, поэтому они могли посвятить свою жизнь благой вести, идти ва-банком. 올인의 의미는 열심히 한다는 뜻이 아닙니다. А ва-банк – это не просто делать что-то с усердием. 여러분, 열심히 하면은 그게 결과가 좋지 않았을 때에 다른 사람을 원망하게 됩니다. А если вы будете проявлять усердие, но результат будет не очень хорошим, тогда у вас начнется ропот, недовольство по отношению к другим людям. 나는 이렇게 열심히 했는데 교회가 이상해서 목사님이 이상해서 안 되는 거야. 남 탓을 하게 됩니다. Получается, в результате вы будете говорить так, что я так все усердно делал, но церковь, пастор стали странными, и тогда вы будете всю вину перекладывать на других. 그래서 열심히 하지 말고 하나님이 나에게 주신 오직을 찾아야 돼요. И поэтому не надо делать что-то с усердием, но выявите, ухватитесь за только дарованное вам Богом. 이것은 하나님이 지금 나에게 하라고 주신 오직이다. 이걸 찾아야 돼요. Это только, которое Бог сейчас допускает в моей жизни. Вы должны это выявить. 그러면 올인할 수 있습니다. И только в таком случае вы сможете пойти ва-банком. 결과가 좋든지 나쁘든지 상관없어요. И не имеет значения, результат хороший или плохой. 왜냐하면 하나님의 뜻이 확실하니까. Почему? Потому что вы имеете уверенность в Божьей воле. 그걸 보고 후회가 없는 올인이라고 합니다. Это говорится о ва-банке без сожалений. 지금 마가다락방에 모인 이 성도들은 후회가 없는 올인을 한 거예요. И также все верующие, которые сейчас собрались в горнице Марка, они шли ва-банком без сожаления. 하나님께서 이곳에서 기도하는 게 하나님이 지금 우리에게 주신 오직이다. 그걸 깨달은 거예요. Они понимали, что то, что Бог дал им возможность собраться на этом месте и молиться, это только. 이런 제자들의 모임을 미션홈이라고 합니다. А собрание таких учеников называется миссионерским домом. 사도행전 13장의 안디옥 교회도 미션홈이었어요. Деяние 13 глава, это Антиохия, там тоже был миссионерский дом. 이들은 밥을 굶어가면서 금식하면서 기도했습니다. Верующие этой церкви молились с постом, голодали. 그 기도 제목이 자기 자신을 위해서 하는 기도가 아니었어요. И они не молились ради себя. 이들은 하나님 선교를 하고 싶습니다. 어떻게 선교해야 될까요?
이 선교를 위해서 밥을 굶어가면서 집중 기도를 한 겁니다. Эти верующие находились в сосредоточенной молитве, потому что они хотели идти на миссионерство, и в молитве они спрашивали у Бога, как идти на миссионерство, и поэтому молились, голодая с постом. 바로 이 사람들이 후회가 없는 오해를 한 거예요. Именно эти верующие шли ва-банком без сожаления. 디모데후서 2장 2절에 바울이 디모데에게 이렇게 명령을 합니다. А 2 Тимофея 2:2 Павел повелевает Тимофею: 충성된 사람들을 찾아라. 그 사람들이 더 많은 사람들을 가르칠 수 있을 것이다 했습니다. Он говорит, что найди верных людей и передай им то, чему ты научен. 더 많은 사람에게 전도할 수 있는 충성된 사람들을 제자라고 해요. А верные люди, которые могут передавать благую весть другим людям, это ученики. 핑계대지 않고 후회하지 않고 하나님의 뜻에 올인하는 사람들을 제자라고 해요. А ученики — это те, у которых нет отговорок, у которых нет сожаления, но которые идут ва-банком. 그리고 그런 사람들이 모이는 곳을 미션홈이라고 합니다. А место, на котором собираются такие люди, это миссионерский дом. 여러분, 지금 이 전도학교가 바로 미션홈이에요. Школа проповедования — это миссионерский дом. 여러분이 지금 지금 여러분이 각 나라에서 모였지 않습니까? А сейчас вы собрались из разных стран. 무엇 때문에요? 여러분이 제자이기 때문에 이 자리에 모인 겁니다. А из-за чего вы собрались? Вы собрались на этом месте, потому что вы ученики. 여러분이 많은 응답을 받았고 많은 그 축복을 받아서 이 자리에 온 게 아니지 않습니까? Вы разве не пришли на это место, потому что получили многие ответы и благословения? 내가 받은 복음이 얼마나 가치 있는가를 알고 감사하면서 이 자리에 온 거예요. Вы же знаете, что благая весть, которую вы получили, имеет такую наивысшую ценность, и в благодарность этого вы собрались на этом месте. 하나님, 이 최고의 복음을 다른 사람에게 전하게 해주세요. 이 기도 제목을 가지고 이 자리에 모였습니다. Вы же собрались на этом месте с молитвой, чтобы передать эту благую весть другим людям. 그래서 이 자리가 미션홈이라는 거예요. И поэтому это место называется миссионерским домом. 그런데 여러분, 어린이들 중에도 제자가 있습니다. Но запомните, что даже среди маленьких людей, детей, есть ученики. 요셉도 사무엘도 다니엘도 어린 시절에 성령 충만을 받았어요. Иосиф, Самуил, Давид еще в маленьком возрасте переполнились Святым Духом. 우리 어린이들에게도 미션홈을 만들어 주자는 거예요. Поэтому нужно создать миссионерский дом для детей. 그들이 가서 또 다른 어린이들과 어른들에게 복음 전할 수 있도록 이 어린이 제자들이 모이는 미션홈을 만들자는 겁니다. Нужно создать миссионерский дом для детей, учеников, которые будут идти туда и передавать благую весть и детям, и взрослым. 우리가 아이들에게 예수가 그리스도라고 가르칩니다. Мы учим наших детей тому, что Иисус есть Христос. 예수 그리스도는 모든 문제 끝이라고 가르치고 있죠. И также мы учим детей и говорим, что Иисус Христос — это конец всем проблемам. 그리고 이 아이들이 예수님을 영접하고 하나님의 자녀가 됐습니다. И дети принимают Иисуса, становятся Божьими чадами. 그런데 이 아이들이 교회에 다니면서 보는 게 무엇일까요? Но когда они начинают ходить в церковь, что они видят внутри церкви? 분명히 예수님을 주인으로 모셨다고 했는데도 여전히 내 생각, 내 주장, 내 수준에 머물러 있는 어른들을 보는 겁니다. Они видят взрослых, которые приняли Иисуса своим хозяином, но ставят акцент на свои мысли, свое мнение, свой уровень. 예수는 그리스도 모든 문제 끝이라고 배웠는데 모든 문제 끝이 아닌 거예요. А детей учат тому, что Иисус Христос — это конец всему, но они смотрят на взрослых и видят, что еще не настал конец. 복음이 최고의 행복이라고 배웠는데
교회 다니는 어른들을 보니까 복음이 최고 행복이 아닌 거예요. Учат детей тому, что благая весть– это наивысшее счастье, но когда дети идут в церковь, они не видят, что благая весть– это счастье. 그러니까 구원받았다고 했지만 여전히 노예고 포로고 속국이에요. И поэтому, несмотря на то, что получили спасение, по-прежнему находятся в рабстве, плену и колонии. 이걸 보고 종교 생활이라고 합니다. Это религиозная жизнь. 우리 아이들이 교회를 잘 다니고 예배를 잘 드리는 아이도 있을 거예요. И, конечно, есть дети, которые прилежно ходят в церковь, прилежно преподносят богослужения, 그런데 그것만으로는 충분하지 않습니다. но этого недостаточно. 정말 어릴 때부터 잘 키웠는데 고등학생, 대학생이 돼서 세상 속으로 나가버린 애들이 얼마나 많습니까? Очень много детей, которые с детства преуспевали в верующей жизни, а потом, когда пошли в старшие классы, стали студентами, просто ушли из церкви. 말로는 복음을 말하면서 한 번도 복음의 행복과 복음의 능력을 체험하지 못하는 사람들이 너무나 많습니다. Очень много людей, которые на словах говорят о благой вести, но в реальности не испытали счастья и силу благой вести. 우리 따냐 전도사님이 갈라디아서 1장 6절, 7절을 좀 읽어주세요. Я прочитаю местописание Галатам 1, 6, 7. «Удивляюсь, что вы от призвавшего вас благодатью Христовой так скоро переходите к иному благовествованию, которое, впрочем, не иное, а только есть люди, смущающие вас и желающие превратить благовествование Христова». 갈라디아 교회가 오직 그리스도 복음으로 시작했는데 가면 갈수록 종교 생활로 바뀌는 거예요. Церковь в Галатах начала с Христа и с благой вести, но по истечении некоторого времени начала жить религиозным образом жизни. 종교 생활은 기도 응답이 없습니다. В религиозной жизни нет ответов на молитвы. 종교 생활에는 복음의 능력이 나타나지 않습니다. В религиозной жизни не проявляется сила благой вести. 그렇기 때문에 종교 생활은 내 삶을 변화시키지를 못하는 겁니다. Таким образом, религиозная жизнь не может изменить мою жизнь. 우리가 예수 그리스도 복음으로 시작했는데 우리의 렘넌트들이 종교 생활을 했어야 되겠습니까? Мы начали с Иисуса Христа, с благой вести, но разве так пойдет, если наши ремнанты будут жить религиозным образом жизни? 그래서 미션홈을 해야 됩니다. Поэтому мы должны открыть миссионерский дом. 미션홈에서 하나님의 택하신 제자들을 기르면 이 제자들이 또 다른 많은 제자들을 기를 수 있습니다. Если мы в этом миссионерском доме будем обучать, взращивать избранных Богом учеников, то в будущем эти учеников смогут взращивать других учеников. 저는 다락방을 40년 가까이 해오면서 한 번도 숫자가 많아야 된다는 말은 들어본 적이 없어요. Уже около 40 лет я нахожусь в деноминации горница, и я ни разу не слышала о том, что должно быть много людей. 그런데 그렇다고 해서 임마누엘 부산교회나 임마누엘 서울교회가 사람들이 20명 있고 30명 있고 뭐 그런 건 아니잖아요. Ну и вот посмотрите на церковь Эммануил в Сеуле или в Пусане. Там же нет таких людей, которые бы там по 20-30 лет больше еще ходили. 유 목사님은 사람들을 많이 끌어모으려고 애쓰지 않았지만 저절로 사람들이 많이 모였어요. 왜 그럴까요? Пастор Югвансу, он не старался привлечь многих людей, но сами люди следуют в этом движении. А почему так происходит? 진짜 제자들을 세웠기 때문에 그래요. Потому что утверждаются настоящие ученики. 하나님이 주신 오직을 붙잡고 후회 없는 올인을 할 제자들을 세웠기 때문에 저절로 숫자가 많이 늘어난 거예요. Так как утверждаются ученики, которые держатся за только дарованное Богом, которые идут ва-банком, поэтому автоматически увеличивается количество прихожан в церкви.
그래서 여러분의 교회에 어린 미션홈, 청소년 미션홈, 그리고 어른 미션홈이 있기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы в вашей церкви был миссионерский дом для детей, для подростков, для взрослого поколения. 그런데 여러분, 5가지 기초에 보면 미션홈이 되기 전에 먼저 팀 사역이 이루어져야 합니다. Да, как вы знаете, что до того, как среди этих 5 основ должен открыться миссионерский дом, должно получаться командное служение. 팀 사역은 한 사람이 변화되는 걸 말해요. Командное служение – это изменение одного человека. 한 사람에게 집중해서 그 사람에게 성령이 역사하시는 것을 함께 보는 걸 팀 사역이라고 해요. Командное служение – это сосредоточенность на одном человеке. И это тогда, когда мы видим действие Святого Духа в жизни этого одного человека. 이번에 하는 집중 훈련이 바로 팀 사역을 하는 겁니다. В этот раз сосредоточено обучение для детей, учителей. Это служение миссионерского, это командное служение. 그래서 이번에는 숫자를 많이 모으지 않고 또 분위기가 축제처럼 들떠서도 안 됩니다. Поэтому в этот раз мы не будем приглашать много участников, и мы не будем проводить это обучение в виде фестиваля. 미리 신청한 팀 구성에 따라서 합숙을 하게 될 겁니다. В зависимости от зарегистрировавшихся участников мы будем проводить совместное обучение. 그리고 밤에는 선생님과 어린이가 1대1로 팀 사역하는 시간이 있을 거예요. Перед сном у нас будет время, когда учитель и ученик 1 на 1 будут проводить командное служение. 우리 선생님들은 이 집중훈련 때 메시지를 들을 때나 기도를 할 때나 포럼을 할 때나 한 가지를 딱 생각하세요. И поэтому учителя, которые будут вести это служение, я желаю, чтобы вы думали об одном, когда передаете послание, когда молитесь, когда делитесь форумом. 미션을 할 요원을 찾는 거예요. Вы должны думать о выявлении работника миссионерского дома. 여기에 대해서는 교사 훈련 때 또 말을 하도록 하겠습니다. Об этом мы еще будем говорить во время сосредоточенного обучения для учителей. 미션홈 요원은 어떤 사람이냐? 전도 운동이 일어나는 사람이에요. Кто такой работник миссионерского дома? Это тот, через которого начинается движение проповедования. 성경을 많이 아는 사람이나 교회를 잘 다니는 사람이 아니에요. Это не человек, который преуспевает в Библии или прилежно преподносит богослужение. 내가 받은 이 복음을 너무 귀중해서 이 복음으로 또 다른 사람을 살려야 되겠다 결단하는 사람입니다. Это человек, который пришел к заключению, что только благая весть – это критерий, что нужно спасти других людей. 바로 이런 어린이들을 찾아서 미션홈을 시작하기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы могли выявить таких детей и начать миссионерский дом. 미션홈을 어떻게 진행할 것인가 하는 것도 집중훈련 때 말씀만 드리도록 하겠습니다. И также, как проводить миссионерский дом, как вести миссионерский дом, об этом будет говориться во время сосредоточенного обучения. 네, 집중훈련 일정표 잠깐 보시겠습니다. Посмотрите расписание сосредоточенного обучения. 화요일 11시에 개회 예배를 시작합니다. Значит, во вторник в 11 часов мы начнем со вступительного богослужения. 그러니까 화요일 10시까지는 오셔야 명찰을 받을 수 있습니다. И поэтому нужно прийти в церковь к 10 часам, чтобы получить свой бэджик. 1강 메시지를 들은 후에 팀 포럼을 하게 됩니다. После первой лекции будет командный форум. 이때 어린이들과 포럼을 할 수 있도록 포럼북을 미리 만들고 있습니다. Для того, чтобы мы могли с детьми поделиться форумом, мы заранее приготовили блокноты для форума. 밤에는 1대1 팀 사역을 할 수 있는 시간을 드립니다. Потом будет время командного служения 1 на 1.
네, 이때 여러분이 사용할 수 있는 상담 용지를 드리겠습니다. Там также вам дадут, значит, тетрадки для того, чтобы вы могли вот записывать эти консультации. 여러분이 어린이와 깊은 대화를 할 수 있도록 도와주는 종이입니다. Это получается необходимо для того, чтобы у вас с детьми было глубокое общение. 이때 어린이들에게 하나님의 말씀으로 진단과 치유가 일어나게 될 겁니다. В это время вы должны поставить диагноз ремнантам, должно произойти духовное исцеление. 모든 어린이들은 영적 문제가 있습니다. У всех маленьких детей есть духовные проблемы. 그런데 영적 문제를 진단하고 말해준다고 해서 고쳐지지는 않습니다. Но если вы просто выявите эту духовную проблему, поставите диагноз, то вы не исправите эту духовную проблему. 그래서 아이들에게 함부로 잘못된 부분을 지적하면 안 됩니다. И также вы не должны показывать, в чем ошибка этого ребенка, указывать на это. 오늘 우리가 읽은 로마서 14장 14절 말씀대로 제자를 세우는 것은 하나님이 하시는 겁니다. К Римлянам 14:4 говорится, что утверждение учеников зависит от Бога, то есть Бог сам все это делает. 하나님이 제자를 치유하시고 미션업 요원으로 세우는 것을 체험하게 되기를 바랍니다. Бог сам исцеляет учеников и ставит их работниками миссионерского дома. Я желаю, чтобы вы испытали это. 다음 날 아침에는 교회별로 따로따로 아침 예배를 드리는 겁니다. Вот, на следующее утро также по церквям будет проводиться утреннее богослужение. 그때는 여러분들이 아이들과 함께 호흡을 하는 것을 보여주는 거예요. И вот в это время вы вместе с детьми должны показать им глубокое дыхание, вместе с ними это должны сделать. 그리고 1강, 2강 때 들었던 말씀을 묵상하면서 기도하는 것을 보여주는 겁니다. И также вы должны поразмышлять над первой, второй лекцией, помолиться. То есть все это вы должны показать своим детям. 아이들은 귀로 듣는 것도 중요하지만 눈으로 보는 것도 아주 중요하죠. Конечно, важно, чтобы дети могли это услышать, но еще важнее, чтобы они могли это увидеть. 여러분이 하나님께서 준비해 놓으신 미션업 요원을 찾는 집중훈련이 되기를 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса Христа я благословляю, чтобы через это сосредоточенное обучение вы могли выявить работников миссионерского дома. 네, 이 시간에 제가 이 집중훈련을 위해서 기도하고 마치도록 하겠습니다. Сейчас я помолюсь за сосредоточенное обучение и закончим. 하나님, 이번 교사 어린이 집중훈련을 통하여서 하나님이 준비하신 제자들이 세워지게 하여 주시옵소서. Бог сделал так, чтобы в этот раз через сосредоточенное обучение для учителей и детей поднимались ученики. 재앙 시대를 막고 237 5천 종족을 살릴 미래의 전도자들이 일어나게 하여 주시옵소서. Пусть поднимутся благовестники будущего, которые остановят все бедствия и спасут 237 стран, 5000 племен. 바로 이 일을 위하여 렘넌트들을 위해 올인할 절대 교사들이 일어나게 하여 주시옵소서. Для этого, ради ремнантов, подними благовестников, учеников, которые будут идти ва-банком. 한국에서부터 중앙아시아와 러시아 전역에 렘넌트 운동의 바람이 불게 하여 주시옵소서. Сделай так, чтобы начиная с Кореи, в Центральной Азии, в России начался ветер движения проповедования. 완벽하고 확실한 300% 응답을 보게 하여 주옵소서. Помоги совершенным образом, в точности увидеть ответы на 300%. 살아계신 예수님 이름으로 기도합니다. 아멘. Молись во имя живого Господа Иисуса Христа. Аминь. 감사합니다. Спасибо.
Спасибо, пастор Ким Йонг, за то, что передал слово. Давайте сейчас принесем пожертвование и воспоем гимн «Все Иисусу отдаю я». 말씀을 선포해 주셔서 감사를 드리고요. 찬송가 50장 하면서 헌금을 드리겠습니다. Все Иисусу отдаю я, весь Ему принадлежу. Упование и смирение пред лицом Его хожу. Все я отдаю, все я отдаю. Все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю. Все Иисусу отдаю я, все кладу к Его ногам. Суету отверг земную, направляюсь к небесам. Все я отдаю, все я отдаю. Все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю. Все Иисусу отдаю я, весь хочу Христовым быть. Дух предвечный да научит знать Христа, Христа любить. Все я отдаю, все я отдаю. Все Тебе, мой Искупитель, все я отдаю. Молитву за пожертвование и за молитву благословения помолится пастор Сергей. 이 세르게 목사님이 헌금 위해서 기도하시고 축도로 마치겠습니다. Дорогой Бог, мы благодарим Тебя, прославляем Твое имя и Иисуса Христа. 하나님, 우리가 지금 예수 그리스도 이름을 찬양하고 감사를 드립니다. Благодарим Тебя, что даешь нам познание совершенного Евангелия, совершенной благой вести. 참된 복음과 참된 복음을 이해할 수 있도록 허락해 주셔서 감사를 드립니다. Дай нам всегда наслаждаться, Господь, местами действия, видеть погибающие места действия, готовиться и противостать всей башне тьмы. 죽어가는 현장을 보고 우리가 현장으로 누리고 준비할 수 있도록 축복해 주세요. Благослови, чтобы мы могли сокрушать и исцелить все неправильно запечатленное, сущность и корень. 잘못된 각인 불의 체질을 바꿀 수 있도록 축복해 주세요. Ради выявления настоящих ремнантов, которые наслаждаются только Христом. 오직 그리스도로 누리는 참된 렘넌트를 찾을 수 있도록 축복해 주세요. Благослови всех служителей на местах действия, их церква. Благослови всех ремнантов, Господь. Дай им побеждать на местах действий. 모든 사역자들의 현장을 축복해 주세요. 모든 렘넌트 현장을 축복해 주시고 렘넌트들이 승리할 수 있도록 역사해 주세요. Благослови нашу среднеазиатскую школу проповедования, среднеазиатскую семинарию, Господь, и сосредоточенное обучение, которое будет проходить 19-20 августа. 중앙아시아 전도학교와 신학교와 집중 훈련을 축복해 주세요. Благослови, Господь, пожертвования, которые мы сегодня принесли от всего сердца, руки дающие здесь и благословение 30-60 тысяч укран.
오늘 드리는 모든 헌금을 축복해 주세요. 30, 60, 90배로 축복해 주세요. А теперь благодать Господа нашего Иисуса Христа, огромная любовь Бога Отца, наполнение, руководство, действие Духа Святого над всеми теми, которые желают держаться только лишь Христа и побеждать на местах действия Духом Святым и силой пребыть отныне и во веки веков. Аминь. 지금은 우리 예수 그리스도의 은혜와 하나님 아버지 무한하신 사랑과 선한 하나님의 주 역사, 인도 모든 참 복음을 붙잡고 있는 승리할 수 있는 성도들 머리 위에서 지금부터 영원토록 함께 있을지어다. 아멘. Аминь. Сейчас форум, да, проведем? 지금 포럼 시간입니다. 네, 우리 엘레나 사모님 포럼 해주시면 좋겠습니다. Елена Самоним, поделитесь форумом. Елена Самоним, можете, да? Да-да-да. Пастор в сегодняшнем слове говорил о том, насколько важно, чтобы учителя ремнанта могли разрушить прежде вот эту башню сатаны для того, чтобы поставить башню Христа. Э, И своей ремнанты- жизнью... sorry. 렘넌트 교사들이 먼저 사탄 만대를 결박하고 하나님 만대를 세워야 됩니다. Молюсь о том, чтобы по-настоящему для того, чтобы вставали работники и потомки для оживотворения Узбекистана и всей Центральной Азии, по-настоящему разрушать эту башню для того, чтобы по-настоящему сеять совершенно благую весть только о Христе. Аминь. 그래서 우즈베키스탄과 중앙아시아에서 참 사역자와 후대들이 일어날 수 있도록 기도합니다. 그래서 사탄의 만대를 결박하고 하나님 만대를 세우는 제자들이 일어날 수 있도록 기도하고 있습니다. И, как говорил пастор, важнее ответа, важнее даже тех обстоятельств, получаем мы или нет, находимся ли мы в трудностях или, наоборот, получаем ответы. Важнее всего этого по-настоящему находиться в течение слова. 그래서 также молюсь, 우리가 응답을 받고 있는지 없는지 어떤 상황에서도 있어도 제일 중요한 것은 하나님 말씀 흐름 속에 있는 것입니다. Вот это есть те молитвы, за которые я ухватилась. Спасибо. 오늘 나오는 기도 제목입니다. 감사합니다. 네, 스파시바. 우리 릴리아 집사님 포럼 해주세요. Лилия, поделитесь форумом. Дякую, Лилия. Здравствуйте всем. Сегодня огромное спасибо за слово, да, что мы должны, за что я еще в прошлый раз, когда сама ним говорила, да, я ухватилась за то, что мои мысли, мое мнение, мой уровень приводят меня в рабство, в плен, в колонию. 말씀을 선포해 주셔서 감사를 드립니다. 지난번에도 나의 생각, 나의 주장, 나의 수준이 나를 그 속국으로 다음에 그 노예로 이렇게 이끌고 있다는 것을 기억하고 있습니다. Но не ограничиваться тем, что только наслаждаться самой, ходить на богослужение, потому что это как бы первоначальная только стадия, а вторая стадия я должна стать таким человеком, который, стать учеником и тем человеком, учителем, который еще научит дальше ремнантов поставит.
그래서 내가 복음으로 누리고 예배를 잘 다닌 곳은 다 아닙니다. 그것은 첫 번째 단계입니다. 두 번째, 내가 제자로 되고 복음을 다른 사람들에게 전달해야 됩니다. 다른 사람을 제자로 세울 수 있도록 해야 됩니다. Но не вести религиозную жизнь, потому что если я буду вести религиозную жизнь, я не смогу совершить всемирную евангелизацию и не смогу поставить учеников. 내가 종교 생활을 하면 안 됩니다. 왜냐하면 내가 세계 복음화를 이룰 수 없고 제자를 세울 수 없습니다. Ну и выявить только как бы дарованное Богом, да, увидеть, в чем его воля Божья, да, потому что когда ученики собрались в горнице Марка, они были единодушно вместе, да, единодушие заключалось в том, что они выявили только Христа и только его волю, и пошли и начали делать, да, для Христа проповедовать тоже только Евангелие. 그래서 우리가 하나님께서 우리한테 주신 것을 가지고 하나님의 뜻을 가지고 출발해야 됩니다. 마가 다락방에서 모인 제자들이 오직 그리스도를 발견하고 하나님의 뜻을 발견하고 기도 속으로 들어갔습니다. Ну и ухватилась как бы за вот это местописание 2 Тимофея 2:2, что найти верных и передать то, чему я научена, чтобы, ну, действительно это в моей жизни, вот это слово, оно становилось плотью, оно оживало. 그래서 디모데후서 2장 2절 말씀은 우리가 충성된 자를 찾아내고 모든 받은 말씀을 전달해야 됩니다. 그래서 이 말씀이 나의 인생에서 살아있는 말씀으로 될 수 있도록 기도하고 있습니다. 아멘. 감사합니다, 집사님. 노영호 목사님, 네, 마무리 기도 부탁드립니다. Спасибо. Сейчас пастор Но помолится. 노영호 목사님, 네, 지금 목사님이 나가셨어요? 아니, 나가시지 않았는데 마이크가 안 된다고 나오네요. 목사님, 아까 마이크 됐었는데. 네, 네. 문성민 선교사님 카메라 좀 켜주시고요. 선교사님 혹시 하실 말씀 있으시면 좀 부탁드립니다. 자, 조금 전에 우리 김지현 목사님 다 이렇게 설명을 하셨고 말씀하셨습니다. 여러분, 8월 19일, 20일을 놓고 좀 집중적으로 기도해 주시고, 그다음에 명단이 아직 확정이 안 된 그 교회들은 이제는 이번 주에 확정을 해서 팀을 구성할 수 있도록 해 주시기 바랍니다. Пастор Ким Дион уже все объяснила по поводу 19-20 августа про сосредоточенное обучение. Вот, молитесь за это сосредоточенно. И еще до сих пор не уточнили списки участников, поэтому желаю, чтобы на этой неделе все это сделали. 자, 우리 릴리아 집사님 찬양 준비하고 계신데 수고하시는데 어떤 또 문제나 어려운 점이 있으면 항상 저희들하고 소통해 주시기 바랍니다. Лилия сейчас готовится к прославлению, трудится. Если какие-то будут вопросы, обязательно сообщите. 이상입니다. Все, на этом закончу. 네, 다음 주에는 우리 그 김원경 목사님께서 여러분 어린이 사역과 이번에 할 집중 훈련에 대한 여러 가지 부분을 여러분에게 말씀으로 주실 겁니다. На следующей неделе пастор Ким Ин-гён будет говорить про детское служение, также будет говорить о сосредоточенном обучении. 네, 그러면 기도하고 마치면 될 것 같습니다.
Помолимся тогда и закончим. 중앙아시아 연합신학교가 이 중앙아시아의 제자들을 세우는데 아주 중요한 역할을 하는 꼭 필요한 신학교입니다. Центральноазиатская духовная семинария выпускает учеников, и поэтому эта семинария очень важное место. 중앙아시아 신학교를 통하여서 정말 중앙아시아와 러시아와 237 후대 다 살릴 수 있는 제자들이 일어나게 해달라고 기도해 주시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы молились за то, чтобы через Центральноазиатскую духовную семинарию поднимались ученики, которые будут спасать Центральную Азию, Россию, все страны. 그리고 이 중앙아시아 전도학교와 한국에 있는 TCK 전도학교를 위해서도 기도해 주시기 바랍니다. Также молитесь за школу проповедования CIS, также молитесь за школу проповедования TCK, которая есть в Корее. 이번에 진행되는 교사 어린이 집중훈련을 통하여서 중앙아시아와 러시아와 237 나라 전체의 어린이 사역에 큰 문이 열리는 시간이 되도록 기도해 주시기 바랍니다. Также молитесь за то, чтобы через сосредоточенное обучение, которое будет проводиться в этот раз, открылись большие двери для того, чтобы поднимались учителя, чтобы начиналось служение с детьми, с ремнантами в Центральной Азии, по всему миру, в странах России, 237 странах. 네, 이 시간에 우리 함께 기도하시고 우리 문성민 선교사님께서 마무리 기도해 주시기 바랍니다. Все вместе помолимся, и потом в завершении помолится пастор Мон. 네, 우리 마이크 켜시고 우리가 통성으로 함께 기도합시다. Давайте включим звук, все вместе в один голос будем молиться. 이 시간은 회의를 하거나 우리의 의견을 나누는 시간이 아니고 보좌에 앉으신 하나님과 통하는 시간입니다. Сейчас время не собрания каких-то обсуждений, но время, когда мы можем общаться с Богом, восседающим на престоле. 네, 이 시간 함께 기도하겠습니다. Все вместе помолимся. 하나님 아버지 은혜를 감사합니다. 하나님께서 이렇게 시공간을 초월하여서 흔들리지 않는 절대 제자들과 함께 이 시간 말씀을 나누고 또 함께 기도하게 해주심을 감사합니다. 하나님 이 시간 우리의 기도가 한국과 중앙아시아와 러시아와 전 세계 정말 시공간을 초월한 보좌의 권능으로 우리의 기도를 들으시고 응답하여 주시옵소서. 아버지 하나님 우리가 미처 알지 못했던 전무후무한 응답, 창조적인 응답을 주신 하나님 중앙아시아 신학교를 통하여서 정말 흔들리지 않고 무너지지 않을 절대 제자들이 일어나게 하시고 이를 위해 필요한 모든 것에 완벽한 성령의 인도와 역사가 임하시옵소서. 이 중앙아시아 전도학교와 TCK 전도학교를 통하여서 정말 하나님이 택하신 아버지 다니엘 같고 아버지 정말 다윗 같은 절대 아버지 사명자들이 일어나게 하여 주시옵소서. 아버지 하나님 또 이번 8월 19일 중앙아시아 집중훈련을 통하여서 아버지 정말 미션 요원들이 일어나게 하소서. 아버지 재앙당한 이 시대에 재앙을 막고 흑암을 꺾으며 정말 아버지 민족과 시대의 운명을 받고 아버지 절대 제자들이 일어날 수 있는 귀한 아버지 요람이 되게 하여 주시옵소서. 이를 위하여 우리가 한 마음으로 기도하며 완벽한 300%의 역사를 보게 하소서. 예수님 이름으로 기도합니다. 아멘. 살아계신 하나님 은혜 감사합니다. Твой Бог, благодарим Тебя за Твою благодать. 정말 이 중앙아시아의 이 전도학교와 연합신학교를 이 줌이라는 시스템을 통해서 함께 하시고 또한 훈련시킬 수 있는 시간 주신 은혜 감사드립니다. Благодарим Тебя за благодать, то, что даровал нам духовную семинарию, школу проповедования. Благодарим Тебя за то, что даешь нам возможность сейчас пребывать вместе. 이 훈련 과정에서 정말 한 나라를 살릴 수 있는 전도자와 제자들이 세워지게 하옵소서. Пусть через процесс этого обучения в каждой стране поднимаются ученики. 하나님 28차 세계 렘넌트 대회를 통해서 영혼의 응답과 시작 과정 끝이라는 말씀을 주셨습니다. Во время 28-й Всемирной конференции Ремнант Ты дал нам слово начало процесса, конец вечного ответа. 정말 저희들은 아무 도움이 필요 없고 시작이 바로 되게 하옵소서. Нам не нужна какая-то другая помощь. Сделать так, чтобы у нас было правильное начало.
그 모든 끝이 하나님께 영광 돌리는 끝이 되게 하옵소서. Сделал так, чтобы завершение всего, конец всего было временем воздавания славы только Богу. 이런 과정 속에서 정말 8월 19일, 20일 중앙아시아 어린이 교사 집중 훈련을 놓고 기도합니다. И сейчас в процессе всего этого мы молимся за сосредоточенное обучение для учителей детей, которое будет проводиться 19-20 августа. 정말 중앙아시아에 있는 모든 교회가 하나 되게 하시고 하나 되지 못하게 하는 흑암의 세력은 주 예수 그리스도 이름 앞에 무너지게 하옵소서. Благослови, чтобы все церкви Центральной Азии стали едиными, также сокрушив все силы тьмы, которые препятствуют тому, чтобы церкви были едиными. 주의 종들이 정말 바른 시작이 될 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Произведи действия, чтобы у рабов Божьих было правильное начало. 하나님 영광 받는 이번 집중 훈련이 되도록 역사해 주시옵소서. Благослови, чтобы через сосредоточенное обучение вся слава воздавалась только Богу. 망대가 완전히 벗겨지는 시간 되게 역사하여 주시옵소서. Произведи действия, чтобы произошло полное изменение нашей башни. 그 일에 수고하시는 우리 한국에 있는 목사님들 준비하는 그 과정을 하나님께서 인도 역사하여 주시옵소서. Также, Бог, Ты произведи действия, направляй всех пасторов, которые будут трудиться ради этого сосредоточенного обучения. 감사드리며 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. С благодарностью молились во имя Господа Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 감사합니다. 그러면 우리 인사하고 또 다음 주 뵙도록 하겠습니다. 감사합니다. Спасибо. 수고하셨습니다. 네.